Так, короче, машина сейчас заводится у нас, все четко. Короче, троила это одна форсунка у нас. Видимо, штекер не зажал, что-то сейчас строение ушло. Но обороты даем мы, какой-то посторонний шум есть, как будто стук что-то есть. В общем, сейчас смотрите, вот я завожу ее, вот, с полуоборота, смотрите. Вот так она у меня работала всю жизнь, как я с момента того, как я ее приобрел. Но сейчас дадим обороты, я покажу, какой посторонний шум. Показать, что, если это слышно будет на камеру. Мы думаем, что замена кладышами, может, это обойдется. Я так думаю, по крайней мере. Так, вот сейчас дадим обороты чуть-чуть. Вот такой шум сейчас будет. Смотрите, слушайте. Лол? Дай еще. Еще. Вот, еще дай. Вот. Чуть побольше держи. Вот. Вот это та-та-та. Ну, шум, стук поймал он, короче. Из-за того, что голодание масла было. В общем, вот так. А вот на холостых абсолютно как будто ничего не слышно.